Приветствую всех на канале Магия Песка, мои дорогие и любимые зрители. Меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на такую тему. Ни о чем не думай, ничего не спрашивай. Песочек все увидит и расскажет сам. Что вам нужно знать прямо сейчас? Чего вы сами не видите и не замечаете? Доверьтесь судьбе, и пусть нужная информация вас, мои хорошие, обязательно найдет. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Вам предложение идет. Здесь есть человек, для кого уже сформировано предложение. Предложение, которое способно изменить всю вашу жизнь от начала и до конца. Просто вот как вверх ногами перевернуть, но в правильном направлении. Скорее всего, вы сейчас находитесь в положении повешенного, то есть в состоянии лабиринта, в состоянии предобморочного состояния, да, когда ни туда, ни сюда, и сил ни на что не хватает. Не знаете, куда двигаться дальше. Вам готовят предложение. Предложение, меняющее не только жизнь, но и судьбу. И не только вашу, но и самых близких вам людей. Особенно вот если у вас дети есть. Либо муж, либо жена, либо дети, либо родители. Вот кто вам дорог, за кого вы отвечаете. Это предложение, оно как будто бы одно за всю жизнь. Вот именно такого качества. То есть не было до и не будет после. Если вы не побоитесь, если вы это предложение примете, то в короткие сроки, где-то 3 месяца, может 4, не больше, чем полгода, ваша жизнь полностью изменится. Как будто бы все с головы на ноги встанет. Да? В правильном положении будет ваша жизнь. И вы будете в правильном положении, будете идти правильным путем. А путь ваш из низины, из темноты куда-то вверх. Вверх, там, где и солнце, и луна встречаются. Это очень хороший знак. Очень хороший. Если честно, вот прям мурашки идут, потому что такие знаки, я не помню, когда я в последний раз видела. Вообще, видела ли я такое? Может быть, на примерах я видела, но так, чтобы конкретно кому-то в отсыпке выходило, нет. Судьбоносный период, судьбоносное начало. Но есть страхи у вас. Страхи достаточно плотно погрузились в вашу душу. Страхи, которые вы от кого-то получили, как будто бы вас кто-то к этим страхам подвел, как будто бы вас заразили этими страхами. То есть вы уже ни во что не верите, ничего не хотите и ни на что не надеетесь. Вот это плохо, это очень плохо. Видите, протянутая рука в вашу сторону, вам будет предложение. И это предложение, вот оно совсем скоро случится, буквально у кого-то завтра, у кого-то на днях, у кого-то, может быть, через неделю. Но случится. И если вы говорите «да», именно в этот момент ваша жизнь начинает меняться. Именно в этот момент разрушается деструктивный сценарий вашей судьбы. И начинает прорисовываться счастливый сценарий, продуктивный, изобильный мне еще идет. Интересно, конечно, показали. Предложение вам будет делать кто-то, кто старше вас по возрасту. Возраст, да, даже если незначительно, даже если там 1 день разница, но человек будет вас старше. И вам будет предложение делать тот, либо та, от кого вы менее всего ждете. То есть, прям совсем не ждете, да, и тут такое, и вы, конечно, можете закрыться в себе и немножечко усомниться. Кто-то может усомниться, кто-то может испугаться, но вам бояться нельзя. Вам нужно бояться, если вы откажетесь. Да? Бояться, что вы вдруг настолько сильно
не поверите и скажете: нет, типа, я в такие игры не играю, нет, я не соглашаюсь. Вот этого надо бояться. А вот если вы согласитесь, наоборот, считайте, что этот момент — это как точка невозврата в прошлую жизнь. Какое-то предложение, это может быть предложение руки и сердца, почему бы и нет. Это может быть предложение восстановить отношения. Это может быть предложение сотрудничества, работы, какой-то занятости. Это может быть предложение, не знаю, принять участие где-то в чем-то, в каком-то проекте, в каких-то соревнованиях, в чем-то, да, вот, где люди соревнуются, состязаются, либо показывают свое мастерство, свои умения. Но предложение вам будет сделано. Вообще мне идет, что да, судьбоносное, и это предложение такого качества, такого характера, оно одно единственное за всю жизнь. И вы буквально стоите на пороге этого предложения. Тот, кто должен сделать предложение, уже все обдумал. Уже в голове это все созрело, уже прям план есть, и предложение будет вам сделано. Ой, смотрите, не откажитесь. Не смотрите, не пропустите этот шанс. И еще, вы знаете, показано, что предложение может вам показаться каким-то нелепым и сильно скромным. Но за скромностью как раз-таки и есть красота и изобилие. Совершенство, да, за скромностью прячется. Нелепым может показаться. Вы скажете: ну что, я домохозяйка, как я могу с кем-то сотрудничать, либо как я могу участвовать в каких-то конкурсах. Ну, либо мужчина там предлагает вам руку и сердце, и вы говорите: да, мы плохо знакомы, мы там недавно познакомились, куда, зачем, от чего. Может быть, это будет даже не конкретное предложение руки и сердца, может, это предложение там: давай сходим на свидание, давай узнаем друг друга лучше. Да, и такого характера может быть. Но, опять же, это предложение меняет жизнь и судьбу. Смотрите, не пропустите, это очень важно. Вот кто зашел на эту отсыпку, вас сюда, ну, буквально ваши ангелы-хранители привели для того, чтобы через песок вас предупредить. Не отказывайся, отказываться нельзя. Отказ равно забвение. Согласие равно новая счастливая жизнь, изобильная. Почему-то изобильная мне идет. Изобильность у нас в чем? В чувствах, эмоциях, в материальных ресурсах, в возможностях. Да? Вот изобилие, да, будет изобилие для вас. Но только если вы согласитесь. А вы уж там сами решайте и думайте. Вас предупредили, да, предупредили. И очень хотят, чтобы вы поменяли свою жизнь. Ну, потому что вы этого достойны. Слишком долго вы в муках прожили, не видели ни добра, ни счастья, а радость у вас была только лишь вспышками. И то очень дозированно. А вы человек достойный. Своей жизнью вы доказали, что вы достойны, достойны самого лучшего. Это, знаете, как прижизненная награда. Награда за то, что пережили, за то, что испытали на своем жизненном пути. Ну, я вас предупредила, вы уж действуйте самостоятельно. Дальше песок показывает большой обман. Обман, причем со стороны людей, которым вы всецело доверяли. Вас обманывали на протяжении достаточно долгого срока. Но вы должны понимать, что те, кто вас обманывали, они за этим обманом скрывали свои какие-то ущербные места, свою слабость скрывали. Ну, может быть, люди боялись, что вы разочаруетесь, перестанете общаться, перестанете доверять, дружить, там, любить перестанете. И поэтому вас обманывали. Тот, кто вас обманывал, ну, тут не один человек, тут несколько человек. Но вот самый как главный, получается, среди них, либо кто этот обман придумал, это человек в душе раскаивается, но на словах будет отказываться. А обман ведь раскроется. Вот правду говорят, сколько веревочки не виться, а конец вот он близко. Вам придется самому решать, как поступить. Это был как бы обман, ложь во благо, но вам блага особого она не принесла. А человек с болью, да, с болью, стыдно, больно, что вас обманывал, но признать вот в лицо не может, да, что я обманул. И вам придется как-то решать судьбу этого человека, либо решать судьбу ваших взаимоотношений с этим человеком. Но обман раскроется. Больно будет, честно говорю, обидно будет. Даже не больно, больше обидно будет. Но с другой стороны, вы должны знать правду, потому что без правды нет понимания и нет будущего. Обман раскроется. Дальше песок видит вокруг вас очень много негативной энергетики. Это энергия зависти.
Зависть, ну, буквально повсеместно изо всех щелей льется. И, ну, зависти уже, извините, по горло, да, вот натекло. Очень много. Здесь завидуют все, и свои, и чужие, и родные, и неродные, и те, кто рядом, и те, кто далеко. И эта зависть, она прям душить начинает вас. Как будто бы, знаете, воздух такой испорченный, и вы его вдыхаете, и от этого очень неприятно, прям, да, неприятно. Надо что-то вам делать, хотя бы делать какие-то чистки, ну, номинально, хотя бы дома, самостоятельно, хотя бы булавочку носить. Еще можно молитву собственной рукой написать, с собой носить. И также, мои хорошие, поменьше распространяться о том, что вы имеете, что у вас есть, какие у вас там планы, какие у вас достижения, какие у вас результаты. Потому что завидовать могут даже тому, что вы, не знаю, там, свежий хлеб едите. Люди сидят и думают, блин, она свежий хлеб ест, у нее хлебопечка. А мы тут, значит, мало того, что магазинный едим, так еще и там вчерашний. Понимаете, вот даже до такого может доходить. Есть еще один совет, но я думаю, что он не всем подойдет, хотя если вы человек с фантазией, это очень хороший совет. Вот мне прям идет подсказка, что люди вокруг вас такие все считают, что они несчастные, вот, и они постоянно жалуются на свою жизнь, а вы никогда не жалуетесь. Наоборот, вы улыбаетесь, вы молча, ну, скрипя зубами, конечно, решаете свои проблемы. И когда вам тяжело, вы, наоборот, ну, улыбаетесь, транслируете позитивную энергетику. И из-за этого люди еще больше завидуют. Возможно, подобное исцеляется подобным. То есть люди вокруг вас жалуются, и вы начинаете жаловаться. И рассказываете, как все у вас плохо, как там проблемы такие с зубами острыми, как вы еле-еле там выживаете, концы с концами сводите. Вот, ну, подобное подобным. Но опять же, не все могут, да, не все готовы. Но если с фантазией у вас все хорошо, и вы готовы поиграть в эту игру, вы не хотите в ней проигрывать, то это тоже хороший вариант. Да? Пусть вас ваши эти завистники пожалеют. Да? Вот проявите свое актерское мастерство, чтобы ваши завистники вас же пожалели, сказали, ой, какая у нее жизнь тяжелая, точно завидовать не будут. Наоборот, даже, может, помогать начнут. Ну, либо, по крайней мере, сочувствовать. Вот, кому-то подойдет этот совет. Не всем, но кому-то с хорошей фантазией, с огоньком, да, человек такой азартный, с огоньком, скажет, а ну-ка попробую, да, вот вам точно подойдет. И еще. Песок видит, что вы боитесь за что-то браться, потому что прям уверены, сами себя убеждаете, что ничего не получится. Но вы, наверное, слышали, да, вот эту пословицу, что у страха глаза велики. Глаза боятся, но руки должны делать, да, либо руки делают. Перестаньте сами себя накручивать. Это первый момент. Второй момент. То, чего вы так боитесь, оно вам вообще по судьбе прописано. То есть по-любому вы будете это делать. Вы рано или поздно с этим, ну, прям вплотную столкнетесь. И чем раньше вы начнете это делать, тем будет ярче и лучший результат. Тем менее будут эти ваши страхи. Потому что каждый день отложенного действия еще больше и больше подкармливает ваши страхи. Они вырастают просто до неприличных размеров. Не надо бояться. Нужно брать и делать. И помните, что люди не рождаются с абсолютным талантом, с абсолютными знаниями. Все это приходит с опытом. Да? Вот ребенок родился, он ходить не умеет. Что он ходить? Сидеть не может. Лежит, беспомощный. Но ребенок учится. Сначала ползает, потом там... Нет, сначала голову держит, потом ползать начинает, потом там кое-как раскачивается, садится, потом начинает пытаться вставать, потом начинает ходить. Понимаете? Все с опытом приходит. Чем раньше вы начнете, тем вам будет легче, тем меньше будет вот этот барьер страхов. А страхи ваши, они на пустом месте. Может быть, да, вы видели чьи-то неудачные эксперименты, чей-то неудачный опыт, но вы же другой человек. Вам это по судьбе, у вас это должно получиться. Берите и делайте, и не откладывайте. И не надо ждать понедельника, не надо ждать там нового месяца, не надо еще чего-то ждать, кого-то ждать. Просто берете и делайте. И все у вас получится. Вы видите перед собой огромную какую-то
скалу, просто вот скала, к которой там не подступишься, страшная. А на самом деле окажется, что это маленький такой холмик, да, вообще ни о чем. Сами себя запугали. Берите и делайте, вам это по судьбе. Чем раньше начнете, тем эффективнее и результативнее закончите. Это именно для вас. Дальше. Человек задом наперед идет. Идти задом наперед, но это опасно. Ну, потому что вы не видите, куда вы идете. Вы же не камбала, да, у вас сзади глаз нету. Вас кто-то так научил ходить? Жить на что? Наобум? Но, может быть, это и не вы, а кто-то рядом с вами так живет. Из-за этого у вас вместе могут быть проблемы. И проблемы между собой могут быть из-за этого. Надо как-то остановиться и задуматься. А почему я не вижу, куда я иду? Ну, так неправильно, так не должно быть. Может быть, как человек планов не строит. Может быть, человек живет, вот как день прожил, да и ладно. Как-нибудь да, проживу. Неправильно. Это неправильно. Надо что-то менять. Задом наперед ходить опасно. И страшно, и непонятно, куда так можно дойти и зайти. Дальше здесь показывают странного человека с какими-то талантами, но человек, которого никто не понимает. И люди как-то боятся этого человека, избегают общения с этим человеком. А этот человек уникальный. Уникальный, и знания у человека уникальные. Вам нужно сближаться с этим человеком. Пока другие отталкиваются от этого человека, вам, наоборот, нужно сближаться. Этот человек способен стать вашим учителем, проводником, наставником. И этот человек, ну, не тот, кем кажется, понимаете? Может быть, кажется каким-то злым, коварным, агрессивным, нелюдимым, отшельником, да? А человек, наоборот, очень добрый, душевный, открытый и способен на настоящую дружбу. И взаимодействие с этим человеком — это хорошее подспорье для того, чтобы чему-то научиться, что-то обрести, узнать, познать. Я вижу, что этот человек тянется к вам. Вы интересны этому человеку, симпатичны. Да? Человек, возможно, видит, что у вас душа чистая, не прогнившая, как у других людей. Вот кто-то есть, может, по соседству, может быть, на работе. Все как будто бы как огня боятся этого человека, а вы просто следуете примеру других. А этот человек к вам тянется, и я это вижу. Этот человек вас должен чему-то научить, в чем-то должен просветить. И это прям должно быть. Не бойтесь людей и не судите о людях по чужому мнению. Это неправильно. Еще показано, что ваши проблемы со здоровьем напрямую связаны с вашей нервной системой. То есть там, как, знаете, порочный круг. Да? Одно через другое, одно из другого выходит, назад возвращается. Ну, допустим, вы вот чем-то хронически болеете и никак не можете вылечиться. Либо вы болеете в одном моменте, всем и сразу, да, все болит. И врачи разводят руки, либо там лечат вас, а вам ничего не помогает. Но тут основной посыл — это именно нервная система. Может быть, вы живете в состоянии хронического стресса, может быть, у вас там, не знаю, постоянно повышенный кортизол. И из-за этого вы вылечиться не можете. Вот что бы вы ни предпринимали, какие бы там супердорогие эффективные лекарства вы не принимали, вы все равно не вылечитесь. У вас может быть какое-то временное облегчение, но до конца не дойдет. Ну, то есть нет исцеления. Нужно работать именно над проблемами нервной системы. Здоровое питание, отдых правильный, да, вот правильная продолжительность отдыха. Избегать стрессовых ситуаций. Возможно, вот кому-то помогут активные занятия спортом. Но опять же, если это возможно, не всем это подойдет. Любимое дело, хорошие люди рядом. Как отдушина еще какая-то должна быть. Вот кто-то любит книги читать, да? Человек читает книги, расслабляется.
кто-то любит, я не знаю, там, вышивать, да, расслабляется. Вот что-то вам нужно предпринимать. Я не доктор, я не имею права никакие медицинские рекомендации давать. Я и не психолог, я не знаю, как с этим работать. Но вот из того, что я вижу, у вас должно быть как отдушина, как окно какое-то, да, где вы сможете спокойствие свое обретать, успокоение находить, да, спокойствие обретать. Ну и, конечно, правильный образ жизни. Это тоже должно быть рядом. Лечите нервную систему, а вот все другие болезни, они уйдут. Как только вы поправите свою нервную систему, вылечите нервную систему, и болезни отступят. Вот так мне идет. И все у вас будет хорошо. У вас должно быть все хорошо. Я вижу, какой-то момент был в вашей жизни, где вы надорвали свою нервную систему, а дальше как по накатанной пошло. Да, может быть, вы очень долго жили в этом моменте, и это просто разрушило вашу нервную систему. Из-за этого все пошло. Какой-то вот фактор был, да? Фактор. Может, это какой-то человек, может быть, какая-то ситуация. Но где-то вы надорвались. Надорвались, и из-за этого вы болеете. Из-за этого вы не можете исцелиться. Пока вы залечиваете болезни тела, душу вы свою не лечите. А нужно именно с души начинать. Душа, нервная система, да, она же и душа. И это очень важно. Вы можете сами себя вылечить, вы можете себя спасти. Медикаменты, как таковые, могут помогать только лишь на короткий промежуток времени. А потом дальше все будет накатывать снова. Да? Но нужно вылечить нервную систему. Вы должны стать таким же гармоничным человеком, каким были до всех этих событий. Я думаю, что каждый сам знает, где он надорвался, либо что его травмировало. И ищите ответы, не знаю, у психологов, у невропатологов, да, вот именно у этих специалистов. И тогда и хронические болезни уйдут, четко показали. Дальше у кого-то из вас есть серьезная проблема с детьми в плане отношений, послушания, взаимодействий. И кажется, что это прям все, точка невозврата, и что ваши дети вас не любят, и вы потеряли контакт с вашими детьми. На самом деле, вы тут особо ни при чем, вы своим детям самое лучшее давали и даете по сей день. А вот у детей, да, могут быть эти моменты кризиса, переходный возраст, формирование личности, и также проблемы с гормонами могут быть. И из-за этого создаются такие ситуации. Ребенок перерастет, точно перерастет. И то, что сейчас кажется нерешенной, неразрешенной проблемой, в будущем, в принципе, его не будет. Абсолютно не будет. И еще вам не нужно стараться кому-то угодить. Вот кому-то вы хотите угодить, либо вы думаете, если я буду угодна этому человеку, то у нас будут хорошие отношения. Нет, не будут. Будут еще хуже отношения. Там человек просто не ваш, и к этому человеку нельзя найти подход, потому что человек не желает общения, не желает добрых отношений. И еще не идет, что этот человек у вас как-то боится. А там, где страх, там нет любви. Понимаете, вот кому вы хотите угодить? Там, начальнику хотите угодить, а начальник вас боится. Боится, что вы его, например, либо ее подсидите, да, потому что вы более квалифицированный специалист, опытный, знающий, умеющий, талантливый. Вы пытаетесь угодить своей, свекрови, как пример, да. А она боится, что вы навсегда отберете у нее сына и отрежете эту, как пуповину отрежете. То есть это невозможно. Вы тратите свои силы не туда, куда надо. Не надо ни на кого смотреть, живите свою жизнь. Смотрите, если человек умный, нормальный, адекватный, то человек поймет, что это все глупо, и что не надо бояться, наоборот, нужно общаться, взаимодействовать. Вот. Но если человек глупый, то зачем вообще нужно общаться с глупым человеком? Это и некомфортно, это и опасно. Вашей вины нет. Просто вас боятся, из-за этого отношения такие вот не очень комфортные и постоянно портятся. Угодить невозможно. Нет ничего такого, чтобы могло от вас исходить и исправить ваши взаимоотношения. Вас боятся. Откровенно, честно, вас боятся.
Так, а вот здесь показано, что против вас какой-то был обряд, либо ритуал проведен, и вы его почувствовали. Был такой момент, что вы почувствовали. А как вы могли почувствовать? Ну, интуитивно могли почувствовать. Могли даже физически ощутить каким-то толчком, ударом, головокружением резким, мигрень резко могла возникнуть. Был какой-то удар, проводился обряд, ритуал темный мог проводиться. Но я вас спешу успокоить. Как пришло, так и ушло. Там уже в откат все ушло. Вы не тот человек, кого можно обижать и обижать без повода и без причины. Ну, зависть, ненависть – это не причина. Вы ни перед кем не виноваты ни в чем. А те, кто на вас делал, ну, буквально уже пожинают плоды своих деяний. У этого человека, ну, либо что-то случилось, либо вот-вот что-то случится, и вы поймете, кто. Причина – обида, зависть, ревность. Банально. А банальная причина. Понятно, что вы все разные, у каждого было по-своему, но очень банальная причина. Человек не справился со своими эмоциями, и человек решил именно таким образом убрать вас с пути. Но не вышло и не выйдет. Не выйдет. Мне идет, что у вас очень сильная защита, и еще откаты постоянно идут. Даже если кто-то о вас что-то плохое думает и говорит, допустим, сам собой говорит, откаты все равно идут. И это прям факт. Опасно на вас обижаться, либо опасно против вас что-то делать, затевать. Чревато, прям очень серьезно чревато. Вот здесь кто-то у меня боится остаться без денег, без средств к существованию, остаться у пустого разбитого корыта. У вас так много этих страхов, вы, может, и стараетесь об этом не думать, а мысли как будто бы как тараканы сами в голову лезут. Вы знаете, это попытка темной силы вас, как сказать, запугать и довести до какого-то отчаяния. Я у вас вижу обратную картинку, наоборот, что вот чем больше ваш страх, тем ближе вы к моменту финансового процветания, да, стабильности финансовой. И кому-то идет прям всплеск, да, вот на работе всплеск, либо в вашем бизнесе всплеск, да такой мощный, что вам сложно будет с этим совладать. Возможно, вам даже придется какое-то время на то, чтобы принять, да, то, что с вами происходит. Тут и страшно, и приятно, и все это как-то одновременно. Время пришло, просто время пришло вам больше зарабатывать, стать на ноги, обрести эту финансовую стабильность. А у кого-то идет момент такой, что доходы начинают расти, вот именно семейные доходы. Тут не только ваши, но и тех, кто рядом с вами, кто в семье находится. И от этих доходов больше будет возможностей, да, возможностей лучше жить, что-то для себя приобретать, для дома приобретать, поменять вообще место жительства. Страхи эти – это попытка темной силы довести вас до отчаяния, толкнуть вас в эту пучину отчаяния. И чем ближе этот момент вашего прорыва финансового, тем больше будет страхов. Да, тем больше. И еще, мои хорошие, тот, либо та, с кем вы попрощались навсегда, еще вернется. А у вас уже в мыслях все, что да, человек навсегда ушел, больше никогда не увидимся, и это конец, это точка невозврата. На самом деле все не так. Все ровно наоборот. Человек вернется, и вернется гораздо раньше, чем вы могли подумать, либо представить. И этот человек, еще очень сложно будет с ним как-то разойтись по жизни. Почему-то мне идет, что жизни переплелись, и чем дальше, тем плотнее, да, ложатся ваши жизни друг к другу. Мне еще идет, что этот человек без вас не может, либо не сможет, либо, как сказать, человек понимает, либо ощущает, да, сам на себе ощущает, что без вас, вот чем дальше от вас, тем хуже жизнь становится, тем больше неприятностей, тем больше темных дней. А когда рядом с вами практически все дни солнечные,
Вот. И тот, та, с кем вы попрощались, еще вернется. И раньше, чем вы могли бы подумать. И никуда уже не денется. Судьбы жизни переплелись. И распутать уже невозможно. Так и будете где-то рядом, либо вместе. Но переплетенные судьбы. Зря вы так думаете, что это конец. Нет. Это даже не конец, это как начало. Да? Начало более плотных взаимоотношений. И я вижу, что вы ничего не будете делать, либо вам ничего не нужно делать, человек все делает сам. Может быть, даже вот когда человек там уходил, вы там просили, либо уговаривали, да, чтобы не уходил, а теперь человек вернется без всяких уговоров, еще будет очень сильно настаивать, чтобы вы чаще и плотнее общались, либо больше взаимодействовали. Опять же, это может быть друг, подруга, любимый, любимая, там дети могут быть взрослые, родственники какие-то могут быть. Да, да, переплетенные судьбы. Это не точка. Это не точка, это запятая. Вот, так что не переживайте. Так, мои хорошие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.